Да, добрый день. Вкратце по игре. <связь> Игра была боевая. Две команды хотели сегодня победить. Я считаю, что футбол был интересный. Много борьбы было, много движения. В первом тайме был довольно хороший темп игры. И Полтава, и мы старались его поддерживать и играть, скажем так, не закрывая, что ли, то есть играть в активный футбол каждый за счет своих сильных сторон. И игра была на, на три результата, я считаю, мы могли увозить отсюда три очка, могла быть и ничья, но так получилось, что мы проиграли. Конечно, обидно, там это глупая ошибка, но это такое, мы будем разбирать ошибки, будем над ними, будем их исправлять. Вкратце все. Но, если у вас есть вопросы... Ну, погода способствовала быстрому футболу. Ворскла играет фланговыми атаками, старается быстро доставлять мяч в штрафную площадку. Там навязывает борьбу и за счет подборов играет, то есть навязывает такое давление. Мы готовились к этой игре. Сами же планировали через контроль мяча, через быстрый э, контроль мяча и разворот с фланга на фланг, скрывать фланги и, соответственно, на скорости проводить свои атаки. Еще раз повторяю, каждый играл за счет своих сильных сторон, старался выиграть эту игру. Много моментов, э, ну, наверное, это то, о чем я сказал, что ни одна команда не закрывалась, то есть сыграли на победу. Наверное, от этого много моментов. Я не считаю, что у нас оборона сегодня плохо сыграла. Да, были моменты, были ошибки, но без ошибок не бывает голов, наверное. Атакующими действиями своих футболистов я отчасти недоволен, потому что те моменты, которые создавались, и хорошие моменты, их нужно реализовывать, но еще больше нужно агрессии. То есть мне не хватило сегодня агрессии передней линии. Так сложилось, что последнее время игры Зирка не совсем удачно у нас проходят. И Сегодня я хотел бы отметить Зирку. Команда организована, хорошо оборонялась, остро убегала в атаке, создала несколько моментов у наших ворот. Но если первый тайм был плюс-минус равный, то во втором тайме, я думаю, мы владели инициативой. Больше проходила игра на половине поля соперника. Мы создавали моменты, полумоменты, много было стандартов. И что Называется «На жилах». Мы вырвали для Ворскля, для нас эту важную, важную победу. Я благодарен ребятам, они молодцы. И хочу поблагодарить и болельщиков, которые пришли на сегодняшнюю игру. Не совсем футбольную погоду, я имею в виду для, для болельщиков дождь, но я думаю, мы сегодня их порадовали. Ну, наверное, никто не хотел проигрывать, ставилась задача, я не могу знать, чего, какие, какие задачи ставил соперник. Мы ставили задачу сегодня обязательно создавать моменты, обязательно остро играть у чужих ворот, перед штрафной, в штрафной брать игру на себя, зарабатывать фолы, наносить удары, выводить партнера на ударную позицию. Было много ошибок, было много брака у обеих команд. И это тоже, наверное, на поле. Там кто-то подскользнулся, кто-то не вовремя на противоходе. И зеркало очень, очень неплохая команда. Сегодняшняя игра показывает, что чемпионат Украины не, не так уж и плох по, по последним играм, по каким-то сюрпризам которые там, сегодня, знаю, и стали очень неплохо сыграла. Поэтому э, хотели забить, пропустили из-за ошибки, но важно, что мы начали забивать, что мы начали бить, угрожать воротам соперника. У нас появились моменты, и за себя скажу, мы этот, над этим работаем, и, конечно же, э, не хочется пропускать и допускать таких ошибок, которые мы допустили про взятие наших ворот.